Специальная система такая. Вы... Рашение системы, да. Так. Распылители воды стоят, арка такая 8 метров длиной. Мы И... еще побачим. Я, И... думаю, не... оценят. Я думаю, в такую жару ребята оценят. Это новшество, это новшество впервые в Украине. А это выкористовывается? Нет, ну, в Украине вы... никогда еще не вы... А не у свити, еще в Европе? Это используется, но, ну, честно говоря, в таких, не в таком масштабе. Просто ставят души такие, пробегают в души. А вот такой арки я еще не видел нигде. Ну, топ-то мы до сих пор. Да, в чем-то да. Ну, добрый, мы еще поговорим о процессе. Тряси... Да, давайте пока плавание. Вот Александр Безуглов явно видно, что скорость плавания очень высокая и техника красивая. И он огибает сейчас первый буй на втором круге, немножко врезается в него, но это ему не мешает. Буй який, то тобто... есть по правилам нет. обязательно нужно огибать буй. Вы видите правым плечом касаться его можно. Если кто-то попытается срезать, будет дисквалификация. Обмена. За, за какие порушения, чем может быть штрафные санкции до спортсменов? Ось самоуплавание. На фальстарт предусмотрен штраф 15 секунд. То есть на беговой специальной пенальти зона такая есть. Это зона штрафа, где штрафники стоят 15 секунд, их судья задерживает, и они ждут, отбывают свое наказание. После завершения дистанции с плаванием? Даже после велосипедного сегмента, после велосипедной гонки уже. То есть перед бегом. То есть вот Александр без углы плывет. Очень быстро, наконец-то он вышел на свою привычную первую позицию. Так он все чемпионаты Украины практически проводит в лидерах. Какое значение имеет вот эта первая дистанция в троэтлоне? Mm -hmm. Насколько она дает перевагу спортсменам над другими? Как вы считаете? Я, Я считаю, что -то... нельзя, мы еще тоже будем говорить, нельзя... Вот кто-то поднырнул, вы видите, с правой стороны поднырнул, и судьи, я думаю, заметят этот момент, и это будет, возможно, наказание уже. Кто-то справа ушел, не, не огибая, кто-то подныривает, но старается все... Подавите, его, подавите, посмотрите, да, борьба, борьба идет, жесткая борьба идет на, на знаке. Это практически на всех гонках, это самые опасные места, где идет сужение такое. Но тем не менее, посмотрите, все спортсмены преодолевают с, с нужной стороны. Счет первая переваги спортсмене на этой да, дистанции. Да, да, да. Возвращаемся к до переваги. Очень важно, очень важно выплыть в лидирующей группе. Для чего? Для того, формируется после плавания формируется группа лидеров на велосипедной гонке. И естественно ехать в группе лидирующей, где сильнейшие спортсмены, есть шанс уехать, отъехать, оторваться от преследователей. И это даст преимущество потом на беге. То есть формирование велосипедной группы на велогонке очень важный момент. То есть а какая великая поровага может рахуватись ну, вот, перед велогонкою? Будем говорить вот откровенно, если сейчас Александр Безуглый отплывет на 30 секунд или на 40 секунд, это ничего не даст ему по большому счету. Он ну, не настолько... Да, впереди 40 километров велогонки, в одиночку раздельную гонку, он не, не готов ехать один. Понимаете, то есть более сильные гонщики сзади, и они будут собираться в группе. и Я думаю, что он попытается сесть в эту первую пачку и ехать в лидирующей группе вместе с лидерами. Ну что ж, действительно тут э, уже и тактичная борьба. Ну, как тренер тут тактичная борьба была расписана, он должен натянуть струну так называемую и лучшие пловцы потянут, растянут всю эту группу и разорвать группу на несколько частей. И так и задание, да, раз да, так? Да, в наших, среди наших спортсменов здесь еще Дмитрий Малер есть участник, э, Максим Общеренко. Вот Дмитрий Малер один из сильнейших бегунов. Среди, поэтому ему очень важно вот выплатить тоже в лидирующей, в основной лидирующей группе. Это дуже вистовато, да, видишь да, да, да. так? Мы еще поговорим о некоторых других спортсменах Тут... Конечно, Данил Сапунов, один из лидеров, один из самых сильных, самых стабильных. Подавите, спортсмен. спортсмен. Да. И тем не менее вы видите, он огибает знак с предписанной стороны. А он не тратит срезает. несколько секунд. Он, это ему, ну это я вижу группа уже отстающая группа, если не ошибаюсь. Сергей, а нет, это группа лидеров, Сергей, дуже коротко, как выник триатлон? Ис история развития триатлона очень интересная. И она началась в середине 70-х годов на Гавайях, это США. Один из офицеров спецподразделения морских котиков решил сделать такой супертест на выносливость. Необходимо было одновременно проплыть 2 мили, это 3600 метров. 100 миль на велосипеде проехать и пробежать марафон и все это сделать без остановки. 100? 100 миль? 10, 100 миль это 180 километров примерно. 100. То есть 100. вот э, очень богато. Из 20 участников, из 20 участников, э, которые стартовали э, в этом так. тесте, двое или трое всего дошли до финиша. Это были самые выносливые, самые сильные бойцы. Но в каком состоянии они, не хочется даже говорить, в каком состоянии они без специальной подготовки. И вот тогда зародилась эта дистанция. Первая дистанция не олимпийская была, это была дистанция Ironman, так называемая. Э -э, супер длинная дистанция. 3600 плавания, 180 велогонка. Причем велогонка не групповая, раздельная это намного сложнее. Раздельная гонка идет. И в конце, как мы говорим, на закуску 42-195 бег, марафонский бег. Фантастика. Примерно за 8,5-9 да. часов последние годы преодолевают спортсмены эту дистанцию. И только в 80-х годах мы переключились на олимпийскую дистанцию из-за из формата дистанции. Решили продвигать этот вид спорта в олимпийскую программу. И нужно было укорачивать для зрелищности, для динамизма, укоротить программу. И вот решили сделать полторы тысячи плавания, 40 велогонку и 10 километров бег. Напевно, при таких умовах и больше динамика для, для глядачей, так? Конечно, динамика. И вот, и вот... заканчивается, да. Как мы говорили, Александр выигрывает плавание и бежит в транзитную зону, где стоит его велосипед. Что тут важливо для спортсменов у транзитной зоне, Да они уже э, руки грамотно отработать. Главное, спокойно, четко, быстро и спокойно отработать транзитную зону. Что это значит? Значит, положить очки и шапочку в шлем. О, извините в коробочку, которая стоит у него. Ящик такой, да. Если он не попадает э, в этот коробок, он опять же получает 15 секунд штрафа. И это и по так. правилам соревнования. Да, он одевает шлем, застегивает его в транзитной зоне. И вот сейчас он выбегает э, и вот так, видите тут полоса, полоса, включается так, наша на камера яка в да. автомобиле и зараз мы будем вот немножко не замечательно но это не проблема видите туфли велотуфли уже пристегнуты и он сейчас обувается на ходу велотуфли у нас стоят на велосипеде как вы видите они резиночками закреплены ребята выбегают и за за линией только за линии уже на набережной выбегает и уже на набережной и вот сейчас будет формироваться первая группа сейчас разгоняется, становится на ноги, как говорят велосипедисты. Видите, на ходу прыгает прямо, заскакивает на ходу. Это отработано тоже уже годами, с детства учат. Вот Максим Овчаренко в черном костюме бежит из Днепропетровска. Это уже группа немножко отстала, где-то 30-40 секунд вижу отставания. Алексей Сюткин неудачно выплыл из Черкас, но это очень сильный спортсмен. Я думаю, мы его увидим все равно среди лидеров. Вот разгоняются вот. спортсмены. Максим, черный проехал из Запорожья международного класса мастер спорта. Вот наши руководители. Ну, интересно наблюдать за новым э, да. видом спорта и э, новым видом почему, потому что сегодня в Днепропетровске на серьезном уровне, безусловно. Они впервые видят такое зрелище, конечно, Then, я думаю, им I. тоже это интересно. Как много зрителей, пришли на фестивальное причало в тысячи зрителей были. Тут перекрытый рух транспорту у центральной части Днепропетровска, так, безусловно. Я думаю, любители водители немножко будут возмущаться, но что ж сделаешь, спорт есть спорт. И вот смотри, какая-то группа оторвалась, три лидера выходят. Це вот. уже вони... Это на спуске, это возле гостиницы Рассвет. Так Мы нагадаем для наших телеглядачів, и... что трасса идет от фестивального причала до э, института физкультуры, потом э, поднимаются спортсмены до памятника славы, потом уже очередной э, спуск, спуск до набережной и потом дистанция длится до церкви, до нового моста. И вот мы увидели две группы. Две группы, первая группа лидеров и здесь едет Данил Сапунов, как и предполагалось. Иван Иванов. Вы не кружи, область? уже зарубил. Нет нет, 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 нет. Это еще едут первый круг, они еще не развернулись возле цирка. Игорь Мартыненко, о Которым тоже хотелось несколько слов. В этом году человек наконец-то проявил себя, наконец-то он реализовал весь свой потенциал, о котором много лет говорили, что он а талантливый. Талантлив, талантлив. Группа преследования. Это группа преследования, где находится Александр Безуглый, мы видим в черном костюме. Это вторая группа. И вот она пытается эта группа догнать лидеров. А сожжет эта группа? Но честно говоря, у них что-то не получается, что-то. А вот, вот он пытается, они наладить работу между собой, что-то переговаривается, пытается догнать лидеров. Для них я, это я очень я важно. Я на сам пора, Сергею. Ну вы знаете, в разной гонке работают люди по-разному, в зависимости от необходимости. Если соберутся они все одной группой большой, работы мы не увидим. Они будут катиться, готовиться к бегу что бывает, даже на чемпионатах мира такое бывает. То есть первую половину работают, как говорят спортсмены, на все деньги, а потом есть такое выражение, да. Это спортивный сленг действительно. Ось, это лидеры. До завершения подходит первое коло для лидеров. И вот Еще раз про лидеров, кто он и... Еще раз, давайте о лидерах. Это действительно лидеры этого сезона. Это Егор Мартынин. Кстати, ему сегодня исполняется 24 года. У него сегодня день рождения. И это Гарный стимул в для этом, него да, в, в да, да дистанцию. Да. Так. Как я говорил, он талантливый спортсмен. Хорошо плывет, у него великолепные показатели на велогонках. И он очень сильно бежит еще. Кстати, Мартыненко в этом году на чемпионате Европы в Испании занял десятое место вот именно на этой дистанции, на олимпийской дистанции. Это высокий показатель. У нас не так много ребят, которые входило э, в десятку сильнейших. Нам показывают сейчас камера с машины группа преследования. Да, группа преследования. И здесь же Здесь я сейчас даже скажу. Вот Сергей Курочкин справа в Запорожье. Вот сейчас на смене работает Александр Безуглый, вышел вперед, пытается работать. Он еще за три года, конечно, не набрал тех кондиций. Это уже третья группа. Это основная группа собралась э, наших спортсменов. Да, легче работать. Ось Здесь в, в такие великие группе, чем маленький в большой намного легче. Нам намного легче почему, работать почему? в большой группе, потому что разряженный поток. Работаем на колесе, работа намного легче. Вот. Ну тут еще очень важно тактически грамотно, технически правильно поставить работу в этой группе, чтобы она работала правильно. 5, это лидер, это опять лидеры. лидеры. У нас, э... И Иван Иванов, 89-го года рождения, также в этом году показывает очень приличные результаты. И тоже, кстати, хороший бегун. И эта группа очень активно едет, очень смело едет. То есть не боятся. Впереди еще 30 километров гонки, даже чуть-чуть больше. И они пытаются уехать в отрыв, уйти. <связать> это, спуск, ему даёт. это спуск. Это да? спуск, возле гостиницы «Рассвет». Опять спуск, это уже второй круг идет. Яка тут швидкость может быть? Достигает 60 км в час, 65. Есть, видите смело, они на тормоза, не касаются тормозов. Большой, по большому радиусу входит в левый поворот, выходит на встречную. А это же инша камера на, а простран... на подъеме. Простран... да, простран... памятнику славы, подъем. Намагается кто дистанция. Кто-то едет, кто-то встает, но что-то вяленько некоторые работают уважает а шансов мало а ма же третья вот группа уже не стала уже я группу. думаю, вы знаете похоже что будут доставать будут догонят, догонят. маж же поруч майже поруч да совсем рядом там 20 или 30 секунд так насколько мне видно я думаю они не... а вот с лидерами не знаю хочу сказать что сапунов и мартыненко в этом году несколько месяцев на сборах в Болгарии провели я думаю, у них показатели гемоглобина высокие сейчас после гор. Ну, это серьезно, это один из самых, как в марафоне, в лыжных гонках, в триатлоне. Это самые тяжелые виды спорта. Киевская подготовка в моем опыте. Очень, очень важно. И вот там подъем, они не, не очень легкие к память Гуславы. Вот группа преследования идет. О, сегодня на наших экранах. Да, так. да здесь Андрей Глущенко едет, участник трех олимпиад. Ему 34 года, но тем не менее он в прекрасной форме находится. Вот группа, основная группа собралась. Основная группа. Да, на смену вышел Владимир Дудкин. Точнее, он уже сейчас вторым колесом идет. Кто же в этой группе у нас? Здесь Антон Витолин. Выступает за Харьков, но последние полгода живет и тренируется в Днепропетровске. Он тренируется у меня. Вот он сейчас. Ну, зараз мы сделаем невеличку перерыву, а потом, через несколько минут, продолжим нашу трансляцию.